Простите, что мешаю веселью, но некоторые пришли сюда послушать музыку, а не как вы. Прости, Лапуля, мы тебя обидели. Одной детской мордашки мало, чтобы обидеть меня. Может, ты представишься? Конечно, когда заслужишь. А пока сделай, Глория, одолжение, послушай. Принесла мне любовь. Уже поздно, Ребекка, мы уходим. Отстань от меня. Кто это? Стефан, не надо, он тебя убьет. Он намного сильнее, чем кажется. Вот он, знаменитый Стефанс, о котором я так много слышу. А ты нравишься моей сестре. Но! Должен предупредить, Ребекка ничего не делает в полсилы, включая любовь. Так что будь осторожен. Стефан! Прости, но наше веселье закончилось. Что ты такое говоришь? Ты должен забыть Ребекку и меня. Ты не вспомнишь нас, пока я тебе не скажу. Спасибо. Я и забыл, что такое иметь брата. А теперь... Елена может быть где-то рядом.